привет! Я давно не снимала видео про всякую билиберду, но я сегодня свою песню «Северный ветер» Анастасия Лыкова. Северный ветер тихо ветви колышет, маленький домик стоит у реки. Там маленький мальчик тянет маме ладони. Маму зовет он, но мама все спит. Мама, ты спишь, а тебя одевают белый совсем незнакомый наряд. Там люди чужие молитвы читают, свечи восковые ярко горят, свечи ярко горят. Тетя, скажи, почему папа плачет? Папа, скажи, почему мама спит? Папа, пойдем, ты сыграй на рояле. Пусть наша мама с нами будет всегда. Небо, малыш, мама больше не встанет. Мама навеки закрыла глаза. Завтра ее в землю закопаем. Будешь навеки ты сирота. Свечи ярко горят. Пройдет ты зиму молодую, дом приведет, будешь крепко любить. Время пройдет, только ты не забудешь вечно родную, нежную мать. Свечи ярко горят. Кому понравилось это видео, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!